Програма створена за підтримки Національного олімпійського комітету України. Мої вітання. Це програма Таке спортивне життя. І я, її ведуча Олена Говорова. Герої програми особистості, які досягли успіху саме завдяки спорту. І я дуже хочу, аби приклад їхнього життя надихнув кожного з вас на нові перемоги та досягнення. Він один з небагатьох спортсменів, хто не боїться розповідати про свої мрії на всю країну. Перша мрія вже стала реальністю в цьому році. Для здійснення другої треба трошки почекати до Олімпіади в Ріо. Про боротьбу за мрії розповів чемпіон світу 2015 з греко-римської боротьби Жан Веленюк. Мені просто з першої тренування я зрозумів, що це мій вид спорту, я... У мене все почав зразу, буквально. Проиграл, но буду тренироваться еще больше. Борьба в этом заключается, что нужно взять свою, свою борьбу. Просто не, не нужно передавать свои ценности. Поражение дают нам больше, чем победы. И очень много делаю для того, чтобы стать чемпионом мира. Жан, я рада приветствовать тебя в программе «Такое спортивное життя». В этом году, в сентябре месяце, сбылась твоя мечта. Ты стал чемпионом мира. Я тебя поздравляю с заслуженной наградой. Скажи, что нужно сделать, чтобы мечта стала реальностью? Ну, во-первых, наверное, верить в эту мечту, идти к ней, тренироваться и, несмотря ни на что, знать, что этот труд, он когда-нибудь перерастет во что-то важное для тебя. Ты написал сам в своем блоге, что вот сейчас постферическая шумиха уляжется и начнутся суровые будни. Суровые будни, что в твоем понимании? ну, тренировки. Вот. На самом деле я достаточно быстро устал от этого всеобщего внимания. Вот я только хотела спросить, вот не надоело ли или наоборот сейчас, может, не хватает этого внимания? Нет, на самом деле я понимаю, что мне нужно, у меня еще много чего впереди предстоит, поэтому мне нужно не отвлекаться от тренировочного процесса и уже входить в свой режим, который поможет мне стать олимпийским чемпионом, я надеюсь на это. Ты один из немногих спортсменов, кто вот так смело и открыто заявляет о своей мечте. Не боишься? Ну, мне кажется, для любого спортсмена это... У любого спортсмена есть мечта. Я думаю, что олимпийским стать чемпионом – это главная мечта любого спортсмена, по крайней мере, в олимпийском спорте. Скажи мне, пожалуйста, твое звание чемпиона мира дает какие-то привилегии в твоем виде спорта? Ну, например, или в команде. Можно не поехать на чемпионат Украины? Или к тебе особое отношение? Или нет? Да нет, у нас везде одинаковое отношение. Вот. Просто это для меня как бы для меня лично привилегия, я добился того, к чему я стремился на протяжении 15 лет вот. И по сути у меня было три мечты стать чемпионом Европы В прошлом году я им стал, в этом году чемпионом мира И надеюсь, что в следующем году я стану олимпийским чемпионом Будем держать кулаки за тебя да. Мне всегда казалось, что в вашем виде спорта, в вашей сборной царит особая атмосфера Знаешь, вы как братья, вот как один кулак, как одна семья Я права или нет? На самом деле, да. Бросовское братство, так называемое, оно действительно существует. Вот. И очень теплые близкие отношения между нами. Вот. Но я не могу сказать, что у меня как бы, такое отношение, потому что я чуть-чуть человек другого, можно сказать, формата. Вот. Я очень тяжело контактирую с людьми. Вот. И у меня не очень много друзей, особенно близких. Ну а в общем, как бы да, такая тенденция есть. А почему ты человек другого формата? В чем это сказано? Ну, может, я чуть эгоистичный. Вот, я привык э, получать, а не отдавать. А для дружбы нужно много отдавать. Ты знаешь, ты один из немногих, кто вот так вот спокойно признается. Да, я эгоистичный, да, я привык получать, а не отдавать. Эгоизм, он помогает в спорте или мешает? Я думаю, эгоизм в спорте помогает. Ну, потому что ты должен думать о себе в первую очередь. Вот. И тебя должен интересовать твой результат. Я всегда говорил тренеру, что меня не интересует особо результат команды. Меня интересует свой результат. Вот. А результат команды должен интересовать главного тренера, потому что это его задача. Команда не обижается на такие слова. Ну, не знаю. Может быть и обижается, но так как есть, так и говорю. Ты, кроме того, что выступаешь за сборную Украины, ты еще стал легионером немецкого клуба. Я права? Да а, перед Олимпиадой такое количество больших стартов а, это в плюс, или может все-таки сказаться на олимпийской подготовке, или а, лучшая тренировка это соревнования? Вы знаете, у меня был разговор с тренером по этому поводу, и он говорит, что вот Олимпийские игры и так далее, и так далее. Но там очень много спортсменов выступает, тоже, которые будут бороться на Олимпийских играх. И я ему сказал вот одну, одну вещь. Если бы не выступление мое в чемпионате, в лиге этой немецкой, гарантировало мне медаль на Олимпийских играх, я бы не выступал. А так получается, мы все под Богом ходим, и я считаю, что как он даст, так и будет на самом деле. Скажи мне, пожалуйста, ты в девять лет пришел в секцию борьбы за медалями или за компанию? За компанию пришел. Расскажи. Мне просто было очень много свободного времени и мне нужно было куда-то его девать. Вот, было очень много энергии. Буквально вчера я был у своего тренера на тренировке, он где-то тренировал. И я просто удивился, сколько у детей энергии. Вот, они постоянно бегают, прыгают, орут. Вот, я, я, спрашиваю у него, мы тоже такие были вредные? Он говорит, это еще не вредные дети, это еще золотые. Вот. Но на самом деле, да, было очень много энергии. Я неплохо учился, вот, как бы моя энергия уходила в школу. Вот. И после школы у меня было достаточно много времени для того, чтобы как-то себя реализовывать. Вот. Ну и один прекрасный момент, там была не очень, ну, очень печальная история, надо было три, три, друга, один из которых умер, вот. погиб точнее даже. Вот. И вот на кладбище, на похоронах мой второй друг, он сказал, говорит, я сейчас записался на секцию борьбы, не хочешь пойти? Я говорю, ну интересно, в принципе, и мама такая меня тоже еще подстегнула, говорю, да, пойди чуть то есть дома сидишь. Вот. И я пошел, через некоторое время этот друг Ярослав, он ушел с секции, а я остался, и мне просто с первой тренировки я понял, что это мой вид спорта, я... у меня все получ... начало получаться сразу, буквально. Я вот тех ребят, которые тренировались там полгода, год, я сразу, мне получилось их там побороть. Вот. Ну, как бы это Придает уверенности, да. да? Да, я как бы просто понял, что у меня есть тут потенциал, и я смогу стать чемпионом, наверное, уже в этом возрасте. Ну хорошо, до чемпионских титулов было еще далеко, потому что как-то ты сам признался, что с 9 до 13 лет большого успеха не было, да, то есть побед не было. Откуда тебе терпение взялось? Вы знаете, у меня, получается, такая ситуация была. На, в Киеве я хорошо боролся. Вот, у меня, ну, Я выигрывал, и там постоянно был в тройке призеров. А вот на выезде у меня действительно были проблемы, и не знаю, может из-за того, что смена города, как-то переезды, вот влияли на меня таким образом, что я не мог показать результат нормальный. Вот я постоянно проигрывал поначалу, и как-то у меня очень мудрый тренер, он постоянно находил слова, вот, которые мне сказать для того, чтобы вот эта надежда не умирала во мне. Я постоянно ну, не отчаивался. вот проиграл но буду тренироваться еще больше, вот и как-то вера у меня была в то что со временем по-любому получится. Ты вот. получилось. В вашем виде спорта часто приходится терпеть там боль, несправедливое судейство или это единичные случаи? Постоянно. Вот этот вид спорта, который заставляет постоянно терпеть, вот и психологически очень тяжело, вот особенно когда конкуренция высокая, вот и ну Приходится терпеть постоянно. На тренировках это одно, одно терпение, а вот психологическое терпение, оно даже более сложное. Ну и как как научиться? Знаете, я никогда не думаю о соревнованиях до дня соревнований. А уже в день соревнований я полностью настраиваюсь, концентрируюсь. И я настраиваюсь с самого утра и я говорю сам себе, ну, про себя говорю, что это будет, наверное, один из самых тяжелых дней в моей жизни. Вот. Но я должен, должен его пережить. Вот. Потому что вот даже сейчас на чемпионате мира увидел свою жеребевку, как бы я понял, что ну, там практически все одни лидеры были. Вот. И я понял, что мне придется очень сильно выкладываться. И я как бы даже вот и хожу, и я представляю, как я уже все, как я уже дома, вот. Но для этого еще нужно чуть-чуть поработать. Вот, а момент пьедестала ты вот в этом представляешь, что до, до того, как ты уже дома, или нет, или вот как будет, так и будет. Я настраиваюсь на каждую сладкую отдельно. Пьедестал я уже представляю после того, как я выиграл финальную сладкую. Ты сторонник навязывать свой стиль борьбы, или ты можешь подстроиться? Ну, слегка построиться можно, но это не совсем верная тактика. Потому что в любом случае, если ты подстраиваешься под чужую борьбу, у тебя меньше шансов выиграть. То есть борьба в этом заключается, что нужно взять свою, свою борьбу. Вот. Даже если поначалу не получается это, то в любом случае у тебя есть 6 минут для этого. И, может быть, с пятой минуты, с четвертой, все-таки он устанет, и все получится, пойдет по твоему сценарию. А в жизни? Ты живешь под своему сценарию, или все-таки иногда приходится подстраиваться? Знаете, может быть, ну, жизнь такая штука, что приходится иногда подстраиваться. И это я вот сейчас только начинаю осознавать это. Потому что там, в более раннем возрасте, может, у меня играл какой-то юношеский максимализм. Я думал, что весь мир подстроится под меня. Наверное, все через это проходят. Сейчас я понимаю, что это не так. И нужно уметь, ну, быть мудрее слегка. Сколько времени сейчас длится твоя тренировка? По-разному. Вот. В зависимости от этапа подготовки. Ну, давай возьмем максимум и минимум. Ну, максимум, когда мы на сборах, когда три тренировки. То есть суммарно сколько mm -hmm. занимает? Ну, там зарядка час, плюс два часа и плюс два часа. Ну, считайте, пять часов в день. А самая короткая тренировка? Это когда я дома лежу на кровати. Я ничего это не тоже делаю. тренировка. не делаю. Для меня это тренировка. Я постоянно маме, говорю, она говорит, что ты лежишь как этот, как тюлень. Я говорю, ничего, ничего, не делаешь, целый день пролежал. Я говорю, это тренировка, у меня восстановление идет. Я ничего не могу за ним поделать. Ну, тоже вариант. Когда-то ты жаловался, что тебе тяжело найти спаринг партнера Сейчас ситуация как обстоит? Точно так же. А почему? Ну потому что сейчас э, такая ну, ситуация в стране, можно так сказать, mm -hmm. я постоянно это привожу в пример, что люди вынуждены работать. Вот. И как, вот, многие борцы, которые раньше занимались активно спортом, они перестали им заниматься активно и приходят там, только периодически, когда у них выпадает возможность такая. А, скажи мне, пожалуйста, для того, чтобы стать чемпионом мира, от чего нужно отказаться? У вот, этого многих вещей нужно отказываться. Например. Например, ну, нужно постоянно быть под контролем. Это как? Ну, не позволять себе тех вещей, которые могут навредить тебе каким-то образом, или просто выбить из колеи. Вот. Ну, это начиная от питания, заканчивая режимом, там, ну, и многими вещами, на самом деле. Я ну, могу, вот в твоем случае, например. Ну, ну, там... ну допустим, я, я в, ночных, в ночных клубах был два раза в жизни. Понравилось? Не очень. Это было еще в, во времена моей учебы в институте вот, там день студента, uh -huh. все остальное. Вот, как бы, ну, не мое это. То есть алкоголь. Там фастфуд тоже нужно. Ну, фастфудом я грешу, конечно, периодически. Вот я хотела спросить, так ли уж ты прям вот держишься? Да. Или до соревнований табу, а после соревнований можешь себе позволить? Да, после соревнований я себе делаю праздник. Особенно, если я себя победил. Я себе делаю праздник, я беру пару Биг Мак меню, пытаюсь их все съесть. Получается? Ну, периодически не получается. А, когда победил, делаешь праздник. А когда проиграл, как ты относишься к поражениям? Ну, как я отношусь? На самом деле, есть такое, тут такое мнение, что поражения дают нам больше, чем победы. И мне кажется, так оно и есть. Потому что поражение, оно держит тебя в тонусе. Оно как бы дает тебе осознание того, что ты еще не все знаешь и не все можешь. Вот, и ты еще, как бы, у тебя еще есть куда стремиться. А когда ты побеждаешь, ты можешь как-то расслабиться. И думать, там, ну, если я уже победил, то что мне может остановить? Ну хорошо, без веры в себя все равно победить невозможно. Ты когда задумался о том, что да, наверное, мне по силам и титул чемпиона мира завоевать? Да я всегда знал, что это по силам мне. А там такие же люди, как я, борются. Там ну же... же не какие-то инопланетяне при... прилетают. Все точно такие же. Просто я знаю, что я очень много тружусь и очень много делаю для того, чтобы стать чемпионом мира. Ты принадлежишь к категории спортсменов, которых нужно постоянно хвалить? Или наоборот, когда тебе делают замечания, у тебя появляется желание, ну все, я вам сейчас всем докажу? Вот мой тренер, как бы так сказать, родной Виталий Александрович Киселлица, он с самого детства меня не хвалит. Ну, как очень редко. Он чаще хвалит моего спарринг-партнера. Когда если он меня бросит, он скажет, ой, молодец какой, вот, ты красавчик. А если я его брошу, не конечно, ничего не скажет. Промолчит, сделает вид, или там, скажет ему, что он хорошо упал. А ты не обижаешься вот. на это? Вот мне как-то так обидно, если честно, раньше было. Сейчас просто, конечно, мы, ну, я в нем в зале очень мало тренируюсь, mm -hmm. вот, тем более на ковре. Вот, ну на самом деле мне тогда было обидно. Сейчас я понимаю, для чего он это делал, чтобы, может, как-то я там не зазнавался или еще что-то в этом роде. Не знаю. Ну как-то вот постоянно не особо меня хвалил. А так, в принципе, мне без разницы, вот. хвалят меня или наоборот ругают. Ты э, сказал родной тренер. Что ты вкладываешь в эти слова? Ну я к нему пост... ну, пришел, меня к нему привели. Он с 9 лет со мной занимался. То есть. Это тренер, который по сути меня нашел вот, и поставил мою мне детскую борьбу. Понятно, что с некоторым течением времени мне приход, пришлось от, ну, как бы переходить к другим тренерам. И он тебя с легкостью передал да, для того, чтобы ты... Без раздачу. проблем. Без проблем передал. Вот. Ну, в любом случае, я ему сразу сказала, что все премии за меня вы будете получать, по крайней мере, до Олимпийских игр. Скажи, пожалуйста, тебя уже признавали в прошлом году спортсменом месяца по версии Национального Олимпийского комитета. После чемпионата мира промелькнула мысль, что о я могу стать во второй раз. И что для тебя значит это признание? Я об этом знал, что я стану. Я приехал, на следующий день у нас была встреча, как раз был Олимпийский урок Да, на, в, крещатике, на крещатике, да. Я mm -hmm. подошел к Сергею Назаровичу и сказал, ну вы готовы уже мне премию давать. А что для тебя значит признание? На самом деле это очень почетно. Вот. Но я к, вообще, к многим вещам отношусь спокойно. Например,. Ну, например, даже к своему чемпионству. Вот я спокойно отношусь и не знаю. Мама, конечно, прикалывается, что я, я там у нее чуть что я сразу звезду поймал. Но она постоянно мне говорит, даже когда чемпионом не был. но как бы у меня такого нету. Ну, по крайней мере, я такого по себе не вижу. Я очень сильно пресекаю себя какие-то эти вещи. Очень много в детстве как бы, видел таких примеров, когда люди там показывали буквально ну, какой-то результат, еще на молодежном уровне, uh -huh. на кадетском, и они уже, э, ну знаете, я не знаю, с чем это связано, но они даже перестают там здороваться со своими ребятами, с которыми они в зал один ходят. То есть или как-то так ведут себя как-то, ну, я не знаю, пренебрежительно. Вот, вот этого я стараюсь не допускать. Когда на душе тяжело. Бывает такое состояние, знаешь, когда на душе кошки скребут. Вот как ты справляешься с этими состояниями? Ну, я знаю, что это пройдет. Вот. И просто нужно переждать. Есть у тебя место, где ты чувствуешь себя как дома хорошо и спокойно? Не знаю, я, ну, как дома я себя, наверное, нигде не чувствую. В любом случае, где бы я ни был мне хочется вернуться домой. Побыстрее, причем. Скажи мне, пожалуйста, ты достаточно много. Вот уже объездил много. Повидал мир, повидал в разные страны. А какая страна запомнилась больше всего? Лас Вегас. И для тебя это важно, потому что там чемпионский титул был завоеван? Ну да, вы сказали, где меня запомнилось в положительной моей Ну, естественно, я естественно. Потому что если да. отрицательный, то это будет совсем другая. Страна. А что за история с багажником в Лас-Вегасе произошла? Расскажи, пожалуйста. Ну, там Дело в том, что мы ездили в соседний штат, в Аризону, на Гран-Каньон. Вот, сняли машину и поехали. И дело в том, что я ехал вначале в салоне вместе со всеми, но там было тесно, потому что все места были заняты. Вот. И я присмотрел, что там сзади неплохой багажник есть. Взял себе подушечку и, вот, и выспался по дороге на этот Гранд Каньон, там порядка двух часов ехать. Вот. А обратно я прихожу, а там Саша Шишман уже лежит в этом багажнике. Я уже не стал спорить, поэтому он первый пришел, поэтому... Чья была идея поехать на экскурсию в Гранд Каньон? Ну, общее, я думаю, что это спасибо нашему старшему тренеру Шацкому Владимиру Владимировичу, который проявил инициативу, сам снял машину и нас возил, Потому что как бы, спортсмены они, по сути ленивые очень. Они даже если что-то хотят, не так ему. Им... Очень лень подниматься, что-то как-то суетиться. Вот. Поэтому мы вроде как хотим, но ничего не хотим для этого сделать. <с> Поэтому мы сидели-сидели, и -сидели, он все организовал, нас возил. И на самом деле это очень положительно сказалось, как мы там фотографировались. Я на самом деле очень удивлен. Такая красота, вот этот каньон, как бы очень классно. Твой успех во многом благодаря маме. Ты сам неоднократно об этом говоришь. Расскажи о своей маме, какая она? Очень сложная. Почему? Очень сложный человек, если честно, я не знаю, как, как мы с ней выживаемся. Вот. Она скорпион. Uh -huh. вот. И сложный, конечно, характер, такой бескомпромиссный. Ну о чем мечтает э, Жан Беленюк? Мы знаем, потому что ты сам озвучил, хочется олимпийскую медаль. Ты мечтаешь об олимпийской медали. А о чем мечтает твоя мама? Ты знаешь? Чтобы ее сын был олимпийским чемпионом. У вас мечта одна мечта на двоих. На самом деле. Нет, на самом деле, она просто хочет, чтобы, наверное, счастливый был. Ну, вот она ста что она по сути живет ради меня. Говорит, мне ничего не нужно. Мне главное, чтобы у тебя все было хорошо. У тебя достаточно, как для нынешних спортсменов, необычное хобби литература. Кто привил любовь к чтению? Мама. Заставляла меня читать в детстве. А потом? А потом сам уже захотел читать. И что ты сейчас читаешь? Ну, вчера закончил. Ну, сейчас я просто, у меня промежуточный период, я там закончил Виктора Гюго, человек, который смеется, uh -huh. и захотел чего-то легкого. Я посчитал, там, мне нравится Агата Кристи про Эркюля Пуаро, там, рассказики. Вот они такие не слишком, большие, вчера закончил. Ну, детективы мне очень, очень, очень по сути своей. Вот, я люблю там, особенно там такие, как правило, закрученные сюжеты. Но есть любимый автор у тебя? Любимый автор ну, классиков люблю у русских, вот. хотя, честно говоря, тяжело читаются там Достоевский, Толстой, как бы постоянно приходится ну перечитывать по одному, по много раз некоторые страницы, потому что ну, слишком глубокие все эти произведения. У тебя достаточно необычная собака, как для мужчины твоего телосложения, да и твоей профессии спортивной у тебя китайская хохлата. Это маленькие такие собачки. Не потрунивают друзья над тобой? И как появилась у тебя собака такой породы? Ну, она потрунивает. Она, естественно, держит весь район мой. Такой боец рычит на всех, ему вообще как бы нет. Ну, очень хитрая собака на самом деле. Вот. Дело в том, что появилась она очень просто. В один прекрасный день я захотел собаку. Вот, и предложил маме, давай купим собаку. Так как у нас квартира очень маленькая, поэтому пришлось э, выбирать из маленьких пород. Вот, и она говорит, мне не нужны те собаки, которые линяют. Найди лысую какую-то. Вот. это китайская хохлата, кстати, неплохая, неплохой вариант. И я зашел в интернет, посмотрел китайские хохлаты. Вот, набрал номер, и женщина говорит, сейчас один мальчик, ну, хотела только мальчика хотели, сейчас один мальчик есть, сейчас мы вам привезем. Я говорю, да мы вообще-то только присматриваемся, не факт, что мы будем брать. А сейчас я привезу, и мы увезем, если вам не понравится, мы увезем. Они к воду глядели, конечно, нам все понравилось, и мы сразу его оставили у себя. Назвали Каспер. Ну а по-честному, кто занимается собакой, ты или мама? Хотел ну, собаку ты, а кто занимается? Мама занимается, но это для нее удовольствие на самом деле, потому что занятие Каспером, это. Единственное, что там бывает споры по поводу вывода его на улицу в дождливую погоду. Ну и. Вот. Кому достается, все Я утром выгуливаю. А мама, как бы, ну мама просто она хитрая, она, она с подругами гуляет вечером. Там собачники собачницы выходит, выходят. И она с ними, как бы, она больше для себя, чем для собаки на самом деле. Потому что они по, по, по 2,5 часа гуляют с собаками. Как можно за собаку гулять 2,5 часа? Ну, потому что вечерний эмоцион очень Да, важен. да, они там вокруг района, и скоро будут вокруг города ходить. Вот. А я быстренько, я два круга вокруг школы и домой. По версии Жана Беленюка, какими качествами должен обладать успешный человек? Ой, не знаю, какими качествами. Я не знаю, какими качествами должен человек обладать. Там, не знаю, доброта, я не знаю, любовь к ближнему. Вот. А успешный человек, наверное, целеустремленность, э, вера в свой успех. Ну, вот эти вот все качества, которые там, доброта и все остальное, я думаю, тоже должны присущи быть успешному человеку. Потому что, ну, в любом случае, как по мне, то успешный человек должен быть положительным героем. Вот, и он должен дарить, там, не знаю, любовь, доброту и внимание окружающим как солнце, как солнце согревать их всех вокруг себя. Ты успешный человек? Ты можешь назвать себя, да, я успешный человек. Ну, я успешный человек в своем роде деятельности. Вот. Но на самом деле я у меня достаточно большой потенциал, мне кажется. Я смогу еще намного большего добиться. Вот. Намного большего добиться в спорте или Даже намного большего спорте. добиться в жизни? Даже в жизни, ну, после спорта. А уже знаешь, какое направление ты направишь в свои силы? Еще пока нет. Еще, еще пока нет. Ну, думаю, что буду чем-то полезен. За что ты больше всего благодарен жизни и о чем жалеешь больше всего? О чем я жалею? Да ни о чем не жалею. А ну, за что благодарен? За то, что Бог подарил мне жизнь, в принципе. За то, что я такого цвета, какой есть в этой стране. Вот. И то, что, в принципе... Из-за этого вытекает, по сути, те, мой жизненный путь, в котором мне приходилось сталкиваться с различными ситуациями, вот, и которые меня закаляли. И в, в итоге я вот сейчас кое-чего добился в своем виде спорта и сижу перед вами, общаюсь вот в такой обстановке. Жан, спасибо тебе большое за искренность, спасибо тебе большое за интервью. Я желаю тобі удачі, я желаю, щоб всі твої мрії збивалися, і желаю нам всім міра на нашій родної землі і міра в душе. Це найголовніше, так. Дякую вам тоже за те, що пригласили. Спасибо. Це була програма Таке спортивне життя. Часно почути слово може надати поштовх до дії і створити диво. Прислухайтесь до слів наших героїв, і я впевнена, диво у вашому житті обов'язково станеться. Вірте собі, вірте в себе. Хай щастить! Програма створена за підтримки Национального олімпійського комітету України.